топ-комментарий, зрада зрадная, пушка в информационном поле. Мало того, эта зрада касается нас всех. Каждый день, каждый украинец, который пребывает в Украине, с этим сталкивается. Зрада называется, сколько зарабатывает Ермак и Зеленский на нашей с вами электроэнергии. Почему они зарабатывают, а мы сидим без света? Ну, бомба. Вот хочу, чтобы все посмотрели до конца и ответили там, для себя на вопросы, которые у вас возникают каждый день. Эту тему я затрагивал в одном из своих роликов. Кто меня хотел услышать, тот услышал и понял. Кто не хотел, ну, значит, судьба такая. Я призываю думать вас и оперировать только фактами. Поехали. Оказывается, Україна мало того, що имеет избыточную електроенергію, так она ще експорті в ЄС. Вырабатываемая моя електроатомом уходит в ЄС, щоб вернуться по європейському тарифу, из за которого нам подняли на 80% тариф. Показываю Показую вам, як Україна не продає електроенергію за кордон. Дивіться скріншот з тематичного сайту, де можна відслідкувати хто кому і що віддає. І ви бачите, що. Електроенергії з України плавнені по собі тече в Румунію кожного дня. Отак. Те, що Росія знищила більшість енергетичної інфраструктури України, не означає, що при цьому Україна не продає електроенергію за кордон. Просто подумайте про це. Я вірю, що ви зустрічали подобне відео в Тіктокі, в різних шотсах Множество множество разів, безкінечне кількість разів. Вы слышали подобные размышления от тех, кто страдает старческим маразмом и, по сути, от полезных идиотов. Ну, это те, кто работают на рашку, но при этом не получая деньги. Или же от истинных предателей, коих, к сожалению, достаточно до хрена. Мысль сводится вся к тому, что, дескать, вот у нас отключение света в Украине связано только с тем, что зеленая власть решила нажиться на нас, на простых гражданах. Они втихаря продают в клетчатых сумках электроэнергию куда-то там в Европу, а потом в этих же клетчатых сумках тянут миллиарды долларов, короче, евро, фантиков каких-то к себе сюда, вот, в карман. Причем продают они по каким-то завышенным тарифам. Хочу отметить одну простую вещь. Вот самое простое, что приходит по этой теме в голову, это почему ну вот, есть много расследователей, много различных журналистских групп, которые проводят крутые резонансные разоблачения, там, проводят там, различные свои там, следствия, назовем это так. Представьте, какой был бы резонанс, если бы тот же самый там, э, Бигус инфо, следство инфо, радио свобода, схемы, та же самая украинская правда, если бы они разоблачили эту зраду. Но нет же, от них тишина. Вы тут сейчас скажете, их всех купили, они все с зеленой властью, вообще это зрада, короче, всех можно купить. Почему вы слышите подобные темы, подобные только от тикток экспертов, от полезных идиотов, от предателей? Подумайте, почему так. Я же призываю думать, вот не только сюда есть, а сюда еще думать. Итак, по фактам. Я думаю, большинство из вас видело эти скрины, которые разлетелись по всему этому интернету, короче. Их обсуждали все, кто мог. Они есть уже в Фейсбуках, во всех Телеграм-каналах. Все города. Нельзя это слово говорить. Собственно, эта таблица разлетелась везде, где только можно. От Твиттера до Телеграм. Таблица действительно сперва вызывает недоумение. Вот ведь страна сидит без света. А Украина экспортирует электроэнергию за границу. Ох уже это ермаки Зеленские, короче. Давайте сперва зайдем на этот сайт, откуда сделан скрин. Я себя не отношусь к имбицилам, я очень легко могу это сделать и проверить. Информацию нужно проверять, как я вам всегда говорю. Даже ту, что говорю я вам. Как бы вы мне не верили, или как бы вам там, я не нравился, или там, вы меня не хейтили. А ссылку на этот сайт я оставлю в описании к этому ролику, к этим мыслям. Сайт называется NCOE. Занимается он простой вещью. Мониторит всю европейскую энергосеть. Что куда летит, что откуда прилетает, кто кому, чего сколько. Там много информации, интересный сайт, кто не, не был на нем, полазьте. Что мы делаем? Мы выбираем раздел «Межграничные потоки». Чтобы посмотреть, сколько, сколько извините за примитивный язык, выходит из Украины. Выходит из Украины электроэнергии. И сколько заходит? Но сперва необходимо кое-что пояснить. И это кое-что очень важное. Вот эту табличку, которую демонстрируют в соцсетях разные полезные идиоты, которые будут после этого моего ролика экстренным порядком удалять свои ролики, но все-таки ждать ребят из интересных различных органов. Я надеюсь, из различных органов ребята прибегут. Вот демонстрируют вам табличку физических перетоков энергии. Я вам чуть позже поясню, что это такое. Пока давайте зафиксируем. Простую вещь. Физические перетоки у нас существуют со всеми странами Евросоюза. Это зрада? Нет. С Белоруссией 0. Венгрия каждый час нам отправляет 300-400 мегаватт электроэнергии. Молдова около 40. Хотя крайне редко и мы перекидываем электроэнергию в Молдову. Польша отправляет нам в среднем 200 мегаватт в час. Румыния, вот тут как раз и начинается там, любимая зрада наша. Видите, иногда ночью мы им выкачиваем сотню мегаватт-час, а днем они нам. Уже можно было бы догадаться, что что-то не так, правильно? Ну вот реально. Ну ладно, продолжаем. С Рашкой по нулям, логично. И со Словакией, со Словакией тоже зрада. Днем Зеленский вывозит электроэнергию с Ермаком, а ночью снова привозит. Ну правильно же. Ну это я бы назвал, или так, наверное, днем вывозит Зеленский, а Ермак ночью привозят назад. Я бы назвал это челночной энергетикой. Ну, реально так, челночная энергетика.